Мир вокруг меняется. Меняются краски, и даже в воздухе появляется что-то новое. Предлагаю вашему вниманию стихо-челлендж «Дыхание осени». Афанасий Фет. Вот и летние дни убавляются. Вот и летние дни убавляются. Где же лето лучи золотые? Только серые брови сдвигаются, только зыблются кудри седые. Нынче утром судьбиную горькую, истомленный, вздохнул я немножко. Рано-рано румяную зорькую на мгновение зарделось окошко. Но опять это небо ненастное безотрадно нависло над нами. Знать, опять мое солнышко красное залилось ты, вставая слезами. Марина Цветаева. Осень в Тарусе. Ясное утро, не жарко, лугом бежишь налегке, медленно тянется барка вниз по оке. Несколько слов поневоле все повторяешь подряд. Где-то бубенчики в поле слабо звенят. В поле звенят, на лугу ли? Едут ли на мольбу? Глазки на миг заглянули в чью-то судьбу. Синяя даль между сосен, говор и гул на гумне, и улыбается осень нашей весне. Жизнь распахнулась, но все же, ах, золотые деньки, как далеки они, Боже, Господи, как далеки! Афанасий Фет. Осенняя роза. Осыпал лес свои вершины, сад обнажил свое чело, дохнул сентябрь, и георгины дыханием ночи обожгло. Но в дуновении морозы между погибшими одна, лишь ты одна, царица розы, благоуханна и пышна. Назло жестоким испытаниям и злобе гаснущего дня, ты очертанием и дыханием весной дышишь на меня. Женщина-осень. Какая она? Мне при встрече сказали: мадам, не весна вы и даже не лето. Имя осени вам по годам. Не обидитесь вы на это? Я с улыбкой ответила: бросьте, ни к чему здесь фигуры, речи. Ведь известно, что женщина осень, как вино, только слаще и крепче. Федор Тютчев. Есть в осени первоначальной, короткая, но дивная пора. Весь день стоит как бы хрустальный, и лучезарные вечера. Пустеет воздух, птиц не слышно воли, но далеко еще до первых зимних бурь. И льется чистая и теплая лазурь на отдыхающее поле. Александр Сергеевич Пушкин. Осень. Отрывок. Дни поздней осени бронят обыкновенно, но мне она мила, читатель дорогой. Красою тихою, блистающей смиренно, так нелюбимое дитя в семье родной к себе меня влечет. Сказать вам откровенно, из годовых времен я рад лишь ей одной. В ней много доброго, любовник нечиславный, я нечто в ней ношу мечтою своенравной. Как это объяснить? Мне нравится она, как, вероятно, вам чахоточная дева порою нравится. На смерть осуждена, бедняжка клонится без ропота, без гнева, улыбка на устах увянувших видна. Могильной пропасти она не слышит зева, играет на лице еще багровый цвет, она жива еще сегодня, завтра нет. Унылая пора, о
очей очарование. Приятна мне твоя прощальная краса. Люблю я пышные природы увиданья. В багрецы золото одетые леса, в их синих ветра шум и свежее дыхание, и мглой волнистою покрыты небеса, и редкий солнце луч, и первые морозы, и отдаленные седой зимы угрозы. И с каждой осенью я расцветаю вновь. Здоровью моему полезен русский холод, к привычкам бытия вновь чувствую любовь. Чередой слетает сон, чередой находит голод, легко и радостно играет сердце кровь, желания кипят. Я снова счастлив, молод, я снова жизни полон. Таков мой организм. Извольте мне простить ненужный прозаизм. Евгений Ренар. Осень – время мечтать. Осень – время мечтать и смотреть разноцветные сны. Запивать холода самым лучшим жасминовым чаем. Не испытывать сплин или ложное чувство вины. От того, что дожди, но нисколечко не огорчают. Осень – время зонтов, что давно застоялись в углу. Время новых плащей, сапогов в разноцветную клетку. Чтобы лично узнать глубину и количество луж, а не грустно вдыхать и скучать по ушедшему лету. Осень – время стихов с неизбежным наличием фраз об унылой поре, листопаде, капризах погоды. Осень – повод подумать, почувствовать здесь и сейчас. И, конечно, любить, вопреки всем законам природы.